Знал ли ты, около 7000 лет назад пустыня Сахара была зеленой. Там текли полноводные реки, росли густые леса, а на берегах водоемов жили крокодилы и бегемоты. Ученые нашли наскальные рисунки, на которых изображены охотники, рыбаки и даже сцены купания людей и животных. Эта эпоха получила название «Зеленая Сахара». Но климат начал меняться, дожди исчезли, и за несколько тысяч лет пышные джунгли превратились в безжизненную пустыню. Теперь вместо рек там только песок и редкие оазисы. Подпишись, чтобы узнать еще больше удивительных фактов о нашей планете.